Запуск дымового монстра. Мужики решили запустить эту необычную технику, двигатель которого находился в салоне. Кто знает, что это за машина. Установили канистру с топливом и подключили аккумуляторы. Подкачали топливо и пробный запуск. Вопрос знатокам. У этой машины нет радиатора охлаждения. Как эта машина с таким двигателем не перегревается? O, widoki. Nie, znatelnie. Вы только послушайте этот звук монстра. Узнали машину?